Давно умолк последний выстрел, последний стон с роковых, спешат года походкой быстрой, и тает строй солдат живых. За наши жизни умирали те, кто сегодня старики, с последним выдохом кричали: «Вперед, смертям всем вопреки!» От вражьих глаз прикрывшись веткой, он бить без промаха умел. Лишь глаз, припав к винтовке меткой, от напряжения немел. Один, другой, их меньше, меньше, захватчиков земли моей. И в майский день, порою вешний, не стало их, стал мир светлей. Пройти пришлось вам пол Европы, чтоб их добить в норе своей. Войной забрызганные тропы не заметает суховей. И время всем в наш день победы напомнить памятный глагол врага. А это наша кредо – бить там, откуда он пришел. Спасибо за великую победу, за жизнь мою, за волю, за весну, за майский праздник солнышком согретый, за родину свободную мою. Пусть помнят все про подвиг вашей жизни, пусть люди помнят ваши имена, и пусть умолкнут войны, что есть в мире, в тот день, когда черемуха цвела. Да, это праздник вашей седины. Вы пережили много бед. Поклон нижайший до самой земли. Дай Бог вам, ветераны, долгих лет. Пусть будет навеки для вас этот праздник, хоть с грустью от боли, утрат и потерь, но светлый и радостный счастье посланник, к надежде и вере, заветная дверь. Честней нет победы, чем ваша победа. Нет в мире прекраснее и лучше побед. Ценней нет заслуги, мудрей нет завета, чем тот, что вы дали потомкам навек. Мы благодарны вам за эту радость. Жить в мире, не познав печаль войны. Спасибо, что врага не убоялись. Добились торжествующей весны. Мы поздравляем ветеранов с Днем Победы. Великий подвиг не забудем никогда. Примите благодарность наши деды от Костеревской средней школы номер 2.